Сегодня совместными усилиями Генеральной прокуратуры и Министерства внутренних дел специальная группа задержала двух сотрудников Эксберкута по подозрению в преступлениях, совершенных во время революции гидности. Конкретно за расстрел, который был 20 числа февраля на улице Институтской. Еще 18 сотрудникам Эксберкута предъявлено обвинение в соучастии в этом преступлении. Всего 20 человек сейчас получили уведомление о подозрении. Из них 18 скрываются от следствия. Мы надеемся, что в ближайшие, дни они будут в ближайшие часы они будут объявлены в розыск. И полагаю, что возмездие будет неизбежным. Речь идет о том, что эта черная рота, так называемая черная рота Беркута, выполняла преступные приказы, которые исходили здесь, отсюда, из МВД, от руководства Захарченко. И последние несколько недель мы получили соответствующую оперативную информацию и доказательства, которые нам позволили предпринять следующие шаги. Расследование идет не просто, но шаг за шагом мы устанавливаем истину. И полагаю, что никто не уйдет от наказания. И по каждому участвующему в этом преступлении, от тех, кто давал приказы, до тех, кто нажимал на гашетку, стреляя по мирным людям, мы сможем показать их вину и э, наказать.